Я проповедую сегодня на теме «Твой враг под именем быть средним». Как я назвал эту проповедь? Твой враг под именем как? Вы не поняли. Давайте, кто понял, скажем еще раз. Твой враг под именем быть средним. Откройте, пожалуйста, со мной 4 книга Царств. 4 книга Царств. 13 глава. 14 по 19 стихи. 4 книга Царств. 13 глава. 13 стиха по 19. Друзья, я хочу вам сказать, что одна из беда многих людей, может быть, 90% людей в этом мире, почему они не могут достичь чего-то значительного в жизни? Почему они не могут достичь успеха в этой жизни по одной простой причине? Потому что они довольны тем, что у них есть. Они довольны собой, они довольны своим положением. И самая большая опасность в этом, знаете в чем? В том, что они говорят, я средний, я вообще-то неплохой. Я вообще-то не бедный и не богат. В этом не устраивает. У меня нужно, то, что мне нужно для жизни, у меня уже есть. Кто-то говорит, я вообще-то неплохой человек. Ну, чуть-чуть, может быть, не такой, как все. Я не святой, но я и неплохой. Средний. Я средний. Я вообще-то неплохо выгляжу. Я не супермодель, и я тоже не грязная. Я средний. Я вообще-то неплохо учусь. Я не последний в классе, и я не первый. Зачем не первый? Ведь я нормальный, я средний. Твой враг под именем быть средним. Я вообще-то не знал, как работать на компьютере. Но оно мне не нужно. Я закончил высшее образование. Что теперь уже происходит, это не моя проблема. Ну, это нормально. Ничего. Быть средним. Твой враг под именем быть средним. Я вообще-то не хуже какого-то человека. Наша церковь не хуже, чем эта церковь. Наша церковь, может быть, где-то даже лучше, чем кого-то. Может быть, мы не самые лучшие церковь. Но ничего. Враг под именем быть средним. У меня вообще-то желания какие-то мечты. Я не хочу себе строить какие-то мечты, зачем мне? Но я нормальный. Это расчет для моей семьи, для моих детей. Обеспечим себя, проживем как-то. Зачем еще больше? Ну, как-то проживем. Твой враг под именем быть средним. Друзья, это противоречит Библии. Все Второзаконие, книга Второзаконие, 28 глава, с 1 по 14 стихи об этом говорит. Что нет, если ты живешь по этому слову, если ты повинуешься глазу Господу Богу твоему, если ты ходишь по путям Его, Он не говорит, что ты будешь средним. В 13 стихе написано, что Бог тебе, с 1 стиха написано, Бог благословит тебе на полю, на улице, на выходе, на приходе, и так далее, и так далее, и так далее. И 13 стих говорит, Он сделает тебя головою. У Бога имеет дело с головой. Бог имеет дело с головой. Бог, почему Бог имеет дело только с головой? Слушайте. Потому что человек, и пишите тоже, который довольствуется быть средним, никогда не достигнет полного счастья. Или можно по-другому сказать. Человек, который довольствуется тем, чтобы быть средним, никогда
не откроет для себя своего полного потенциала. Потому что ты уже остановился. Ты уже доволен. А если вдруг тебе намного заложено, конечно, мы все знаем, что в нас намного больше заложено. Если все, даже самые большие гены в жизни, используют всего лишь 1/5 своего запаса мозга, то у нас столько еще запаса. А Бог, почему Он говорит, что я сделал вас только головой? Именно головой. Потому что Бог, который дал нам эти запасы, Бог, который дал нам эти потенциалы, хочет больше всего, чтобы мы реализовывали эти потенциалы, эти запасы, эти резервы максимально. Вот почему твой враг номер 1 – это быть довольным, быть счастливым таким, как ты есть. Твой враг под именем быть нормальным или быть средним. Вот почему, когда Бог меня призвал быть пастором, я сказал: Господь, я знаю много пастырей. Это смешно, потому что вам интернетом, как это пришло ему на голову? Я даже сам не знаю, как это мне пришло в голову. Я сказал: я знаю много пастырей, но, Господь, я ставлю тебе 2 условия. Первое условие, Господь, прежде чем я соглашусь войти в служение, это не быть просто один из пастырей. Я не хочу быть просто очередной пастор. Я не хочу быть просто заурядным пастором. Если я уже соглашусь быть служителем, то я хочу быть служителем с отличием. Все. Я был ребенком, можно сказать, 19 лет. Но я разговаривал с Богом в моей душе, о моей душе. Это моей боли тогда было. И вторая нужда была: Господь, я не хочу позорить Твое имя. Я знаю, что многие люди падали в служении. Божьи генералы, некоторые из них падали. Но я не хочу упасть ни в грех, ни в заблуждение, ни в гордость. Я перечислял, и Бог мне дал ключ, чтобы мне дала, чтобы эти 2 вещи случились. Чтобы не быть просто пастором, чтобы быть пастором с отличием. И он мне сказал, что делать, чтобы также не попасть в никакое заблуждение, но совершить свое служение с достоинством. У меня есть эти ключи в кармане. Эти ключи в кармане. Вот почему я могу спокойствием совершить свое служение. Но о чем речь? Что мы говорим с вами сегодня? Что мы должны иметь дух и размышление, подобно на нашего Отца. Бог знает, что Он вложил в нас. Что Он вложил в нас всегда намного больше, чем мы смогли себе помышлять или даже думать. И поэтому Он ожидает, чтобы всегда мы притягивались вперед. Чтобы мы всегда, расширяли себя. То есть, расширяли себя до предела. Мы дойдем до одной предела, еще расширять дальше до следующей предела, до максимума. Это твой враг. Быть доволен, как ты есть, или быть доволен тем, что ты средний. Не хуже кого-то. Вот почему многие пастыря, их церкви не могут расти, потому что они довольны. Чем то, что у них есть. Чем ты двигаешься? Что тебя побуждает на жизнь? Чем ты ориентирован? На кого? На чего ты ориентирован? Многие из нас мы ориентированы. Вы знаете на что? Вы знаете, что такое ориентироваться, да? Мы ориентированы. Мы ставим стандарт свой. Вы знаете чем? Мы ставим свой стандарт, свою ориентацию. Общепринятое положение. Общественное мнение. Что принято? Вроде бы по общему взгляду общества. Не уступаю никого. Не уступаю, вернее, не выделяюсь никуда, ни туда. Я в толпе. Я в толпе. Это плохая ориентация. Чем нам сравниться, чтобы жить? Каждый человек, никто не имеет права сравниться с кем-то другим. Каждый человек призван сравниться. Между прочим, некоторые братья приходили ко мне вчера.
Или позавчера мы разговаривали. Один из них мне пересказывает мою проповедь. Я говорю, как раз об этом я буду проповедовать завтра. Это Дух Святой. Слушайте. Единственное, чем мы имеем право сравнивать себя, знаете что? Это с нашим призванием. С нашим призванием. Мы должны бежать в отношении, вот это мой единственный соперник. Что я призван делать? Что я призван сделать? Вот мое призвание, это мое, это то, чем я соревнуюсь. Я должен максимум достигать. А не важно, кто что делает, как принято, я иду, понимая, к чему я иду. Это то, что довело нас до этого места. Если бы этого не было, мы бы не дошли до того, куда мы дошли. Мы бы не имеем то, что мы имеем. Я гарантирую вам. И вы не будете иметь ничего больше того, что вы имеете сегодня, если вы будете довольны средним или тем, что у вас есть. Потому что человек, который доволен нормой, человек, который доволен самим собой, слушайте, этот человек работает против прогресса. Вы слушаете меня? Невозможно прогресса, когда ты доволен. О, извините, я только что заметил, что у нас американцы сидят. У нас гости приехали с Америки, Эллисон и, как ее зовут, подскажите? Али, yes. Добро пожаловать, мы рады вас видеть. Это, да. Это у нас помощник пастора Кэтлина Куика. Вы помните ее? Кэтлин Куик. Это ее помощники две приехали к нам. Помогать нам по офису, по устройству и так далее. Спасибо. Друзья, человек, который доволен самим собой, или доволен то, что у него есть, вычеркнул или вычеркивает, пишите, он вычеркивает свое завтра. Он вычеркивает свой успех. Он вычеркивает своего прогресса. Потому что если ты доволен тем, где ты находишься, это обозначает одно дело. Это значит, что если ты доволен тем, где ты находишься, это значит, ты уже не можешь идти вперед. Ты доволен. Ты стоишь на месте. А кто из вас знает, что если человек не двигается вперед, он все равно двигается, все равно. Кто знает? Он двигается назад. Почему? Потому что мир и время и планета двигаются вперед. Поэтому если ты не двигаешься вперед, значит ты двигаешься назад. Вы слышите меня, да? Это нормальные, духовные законы. Это нормальные духовные законы. Я говорю, это нормальные духовные законы. Аминь. Давайте скажем, быть доволен самим собой или быть довольным средним, это идти против прогресса. Это вычеркивать своего успеха. Вы думаете, мы еще не читали из Библии до сих пор. Давайте прочтем. 4 книга Царств. 14 глава, 19 стих. И пошил, не понял, 13 глава, 14 стиха, да, я извините, бывает, 14 стиха, окей, слушайте, Елисей заболел болезнью, от которой потом и умер, и пришел к нему Иоас, это царь израильский, и плакал над ним, и говорил, отец мой, колесница Израиля, и коница его. И сказал ему Елисей, возьми лук Израиля. И взял он лук Израиля, и сказал царю израильскому, положи руку твою на лук. И он положил
руку свою и наложил Елисей руки свои на руки царя. 17 стих. И сказал, отвори окно на восток. И он отворил. И сказал Елисей, выстрели. И он выстрелил. И сказал, это стрела избавления от Господа. И стрела избавления против Сирии. И ты поразишь сириян в Афеке, конец. И сказал Елисей, возьми стрелы. И он взял. И сказал царю израильскому, бей по земле. И ударил он 3 раза и остановился. И разгневался на него человек Божий. И сказал, надо было бить, надо было бить 5 или 6 раз. Тогда ты побил бы сириян совершенно. А теперь только 3 раза поразишь сириян. История такова. Елисей был мощным мужем Божьим. Помазанник необыкновенный. Человек, который нес на себя двойное помазание Илия. Но всему приходит к концу. Ему надо было перейти с этой истины на небесное жилище. Он поустарел, ему надо было умереть. И когда он уже болел перед уходом, болезнь, которая уже убила его. Слушайте. Иоас, царь того времени, испугался, что если Елисей умрет, а сейчас на нас нападает чужая страна Сирия, беда нам, горе нам, кто будет нам пророчествовать или предсказывать успеха? Это то же самое, что у нас останется без пастора. Видите, то же самое, когда мы выступали с вами за пастор и так далее. Он был как пастор, Елисей пророк был как пастор общества Израилева. Это трагедия. И он пришел к нему, к Елисею, царь пришел к нему. Видите, несмотря на то, что он царь, он назвал Елисея отец мой. Отец, колесница Израиля. Ты есть тот, который символизирует мощь Израиля. В твоем лице наша защита, в твоем лице наше избавление, что теперь будет, если ты умрешь. И Елисей, будучи человеком, который жил у груди Бога, возле Бога, который вечерялся с Богом, он знал, что делать мгновенно. У него был готовый ответ. Бог ему сразу вложил в сердце. И Елисей говорит Иоасу, тебе надо делать некоторые вещи. Возьми лук и возьми стрелы. Выстреляй в окно, через окно на улицу туда. И теперь это как война. Это прообраз войны. То ты выстрелишь стан врага. Теперь возьми тот же лук и стрелы в руках. И ты будешь бить по земле. Просто сделай. То, что я говорю. Я не скажу тебе пока, почему ты должен делать. И он говорит, слава Богу, он понял, потому что он говорит ему, что он говорит ему в содержании, что это обозначает, согласно 17 стих. Он говорит, это стрела. Вторая часть этого 17 стиха. И сказал Елисей, выстрели. И он выстрелил и сказал, это стрела избавления от Господа. И стрела избавления против Сирии. Он уже говорит ему, то, что ты будешь делать сейчас, это пророческий акт. Как это понять? Открой окно, выстрели через окно, ударится по полу. Как это поражение придет к Сирии таким образом? Сирия находится на войне, а мы у тебя дома тут. Что это даст? Не всегда мы можем умом понять Бога. Тут Елисей говорит на Божьем языке, на пророческий язык.
Luce vam, друзья, слушаться Богу, или Божьему пророку, или Божьему слуге, даже если вы не понимаете, что он делает. Или даже если вы не понимаете, что он говорит. Видите, наша проблема в том, что мы слишком привыкли видеть людей по-внешнему. А мы, особенно когда речь идет о слугах Божьих, мы должны относиться к ним, знаете как? Не как Елисей, а как человека, который стоит в его офисе, по его положению, по той должности, которую он занимает. Мы должны относиться к нему как к пророку Божьему, как к священнику. Не Моисей, не Илья, а пророк. Если я буду смотреть на него как Моисея, я увижу, что он седой. Я увижу, что он Елисей, он лысый. Но если я буду смотреть на него как пророка, я увижу на его как Бога. Разница. То же самое сегодня. Каким почтением ты смотришь на слуга Божьего, те, которые приезжают к нам, те, которые здесь, определяет, сколько ты сможешь от них получить благословение. Напишите мои слова. С каким почтением ты относишься любому мужу Божьему? Это то, что определяет, сколько помазания ты сможешь, сколько благословения ты сможешь через него получить от Бога. Почему? Очень просто. Потому что согласно Псалму 132 написано, что елей Бог так устроил, чтобы елей помазание в теле Божьем текла через головы, с головы и течет на бороду Ааронова, а потом только до края одежды его. Бог так устроил. Ты находишься где-то в голове. Либо бороде, либо грудь, либо рука, либо нога, но это с головы течет. А если ты не подкреплен голове нормально, наслаждайся, друг, за станом. У Елисея было почтение, наоборот, Иас был почтение к Елисею. Мы видим это почтение. Он говорит, отец мой. И колесница Израиля. Он его уважал, он знал, что он помазанник. Однако же, это слово будет провериться. Видите, все слово, вообще, которое мы говорим, будет проверяться. И проверка этого слова, которое он говорил, отец мой, колесница Израиля, была в том, сделает ли он точно так, как Елисей, муж Божий, скажет ему. Это тоже как мы. Мы можем много чего говорить. Когда речь идет о деле. Ага. Тогда голова уже подключается. А то я не дурак. Посмотрите сюда. Бог хотел дать Иоасу его просьбу. Бог хотел дать ему победу. Бог хотел дать ему великую победу. Безограниченную победу. Бог хотел, чтобы они побили сириян окончательно. Но это зависит не только от Бога. Это как мы с вами. Мы думаем, я буду молиться, отец мой, колесница Израиля, и Бог будет меня сделать большим человеком. Бог меня сделает процветающим бизнесменом. Бог меня сделает благополучным человеком. Бог меня все сделает. Сиди там, детский сад. Детский сад. Ты должен что-то сделать. Вот почему, после того, как Елисей молился, он просто сказал ему сделать некоторые глупые вещи, вроде бы, царь, я здесь царь Израиля. Я самый важный человек в этом городе, вообще в этой стране. Ты всего лишь пастор или пророк. Я имею должность. Алло. Но он решился делать это, потому что ему сказали, что через это придет победу. Он выстрелил, и теперь ему сказали удариться по земле. И он взял раз, два, три. Говорит, ну я царь, я крутой, зачем мне дариться как ребенку? Песками играть или что ли?
No cuidado, раз, два, три, гроши это дело. Но хватит. То, что его остановило, это самоудовлетворение. Он удовлетворит себя. Он думал, что хватит. Он считает, что хватит. Он видит, что я ничего не сказали делать это. Я сделал нормально, неплохо. Я сделал что-то. Если бы я отказался, было бы плохо. Я не отказался, я сделал, но я не сделал много, но средний. Враг, твой враг, под именем быть средний. Твой враг, под именем быть средним. Самодовольствие. Это твой враг. Это враг всегда успеха. Убери ограничения. Убери лимита. Убери границу. Твои мечтах. Твоему успеху. Твоему совершенству. Твоему возрастанию. Да, можно установить стадии. Можно установить временные лимиты. Но готов до бесконечности трудиться и двигаться. Готовься к этому. Но посмотрите, что Иоас, какую ошибку он допустил. Написано, 18 стих. И сказал Елисей, возьми стрелы, и он взял. И сказал царю израильскому, вернее, он сказал, царь израильский сказал ему, бей по земле. А вернее, Елисей сказал царю израильскому, да, правильно написано, бей по земле. И ударил он 3 раза и остановился. Божье намерение для нас — это никогда не позволит чувствам удовлетворением, самодовольствием и желанием быть средним остановить нас. Быть средним, самоудовлетворение всегда останавливают от прогресса, останавливают от цели, от мечты, от прорыва, от победы. И он остановился, 19 стих, и разгневался на него человек Божий. Видите, как бывает иногда. Человек Божий, который хотел ему помочь, он расстроился очень. А Елисей, он известный за его гнев. И сказал, подобно было бы, надобно, вернее, было бы бить 5 или 6 раз. Хоть 100, пока он тебя не остановит. Посмотрите последствия. 2 часть 19 стиха. Или 6 раз. Тогда ты побил бы сириян совершенно. А теперь только 3 раза поразишь сириян. А это обозначает, остальные разы опять сирияне будут вас бить. Этим самым Бог говорит нам. Слушай, друзья, смотрите на меня. И кто пишет, может писать. Что? Зачем тебе надо останавливаться от твоей мечты? Зачем тебе надо быть довольным и позволить себе остановиться с этим довольствием? Вот потому что ты остановился, у тебя перестает победы. Не надо было остановиться, надо было продолжать трудиться, и ты продолжал бы видеть Божьего вершины, Божьей вершины, Божье удовольствие, Божье покорение тебе вершины. Вот почему каждый из нас должен продолжать учиться. Обязан продолжать учиться. Вот почему каждый из нас должен продолжать считать, учиться, принимать опыты. Везде мы обязаны это делать. Я учусь постоянно. Не бывает время, когда я не читаю какую-то книгу. Я могу не читать за целый месяц или 2 месяца. Я могу не прочитать за это время, но я читаю все время. Все время я что-то учу. Все мы должны быть такие. Потому что этим самым ты обогащаешь твои потенциалы и реализуешь одновременно. Окей. Вы видите Фреда?
бит довольным и бессредным. Он думал, сделал, я же не то, что я отказался, не то, что я плохой совсем. Я же что-то сделал, я доволен. Почему он остановился? Он доволен самим собой. Он думал, он как-то сделал. Это же не один раз сделал. 2, 3, но средний. Враг под именем быть средним. Давайте поднимем наши руки и говорим, Господь, я больше не буду довольствоваться статус-кво. Нормальный, быть нормальным. Я больше не буду довольствоваться быть средним. Я буду простираться вперед до самой высшей цели. Пока ты, Господь, не сделаешь мне головою. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Если это правда, то, что вы сказали, и если реально вы хотите достичь это, то вам надо задать себе следующие вопросы. Напишите сюда. Какие вопросы? Чтобы не повторять ошибки Иоаса, что нам надо делать? Первый вопрос. На сегодняшний день исчерпали ли я все свои возможности? В семье, на работе, в вере, познание Бога, финансы, под интеллектуальный, помощь людям, любви. Следующий вопрос. Стал ли я всем, кем я мог бы стать? Уже стал ли я всем, кем я мог бы стать? Следующий вопрос. Сделал ли я свое самое лучшее? И делаю ли я свое самое лучшее в моем нынешнем положении? Или должности, или служении? Сделал ли я и делаю ли я свое самое лучшее в своем нынешнем положении, должности, служении? Следующее. Использую ли я все свои таланты, дары, возможности и способности? На эти вопросы надо отвечать, но не сейчас, дома, домашнее задание. Если ты еще не используешь все свои потенциалы, все свои таланты и так далее, надо написать, какие еще таланты я еще не использую. Если еще не сделал все, что ты мог бы сделать, что я еще мог бы сделать? Что я могу еще делать? Если у тебя еще есть какие-то потенциалы, какие они? Почему это так? Потому что когда Иоас ударился 3 раза, помните, скажите, почему он остановился? Я вам скажу. Он остановился только из-за того, что он уже ударился 1 раз, 3 раза. Получается так. Если в бизнесе мы находимся, я говорю, я уже заработал что-то. Потому что я уже заработал что-то. Миллион, свой первый миллион я уже заработал. Зачем мне? Я уже достиг своей мечты. Я уже стал миллионером. Если ты уже заработал что-то, и поэтому ты остановился, вы представляете, что твой враг твое последнее достижение. Мне нравится, как это сказал Майс Монро, говорит нам, когда мы были здесь. Он говорит, что Бог уже не впечатляется этой церковью. Вы помните, он говорит? Потому что Бог уже думает о том, что у него в чреве. Это истина. Почему? Потому что часто наш самый большой враг – это желание быть довольным нынешним достижением. И получается, что твое суеминутное достижение
выступает уже как наш враг. Иногда мы думаем, что, вспоминая и размышляя о своих достижениях, это хорошо, но не с тем, чтобы остановиться, а с тем, чтобы посмотреть и получить ободрение, что ты сможешь еще больше и больше сделать. Со мной? So, порой твой этот успех, вот этот твой успех, может стать твоей самой большой преградой. Скажи: Господь, помоги мне, чтобы мой успех не стал моей преградой. Почему он остановился? Я уже ударился 3 раза. Успех! Я что-то сделал. Вот поэтому я остановился. Вот это то, что он сделал, прекратило его успех. Его возможность, его победы. Давайте скажем: я буду простираться вперед во имя Иисуса Христа на большее решение. И Господь прославится через меня. Еще есть одно, что я очень думал, что надо вам сказать. Кто из вас знает самую большую заповедь, которая есть на земле? Иисус дал. Любовь. Возлюби Бога и возлюби ближнего. Окей. Теперь слушайте внимательно. Слушайте внимательно теперь. Рома, однажды я тебя выгону отсюда. Люди, спросите у всех, которые когда-то имели большие успехи, или люди, которые сделали открытие, или люди, которые имели, кого вы когда-то услышали имя его, их, или которые достигли, какие бы ни были успехи раньше, как нормальные, настоящие успехи, то есть устойчивые успехи, не те, которые, как эти все 5 лет тому назад, эти бритоголовые все, они сидят все. Я имею в виду настоящий успех. Имею в виду настоящий успех. Слушайте сюда. Они все, ни одного из них вы не найдете, кто был бы движимым желанием работать или трудиться только для себя или для своей семьи. Всякий раз, когда человек мотивирован желанием кормить и удовлетворить или насытить себя, он обречен на остановки, на поражение и на неудачу в жизни. А это самая большая проблема украинцев нынешних. Да, можно. Мы охвачены, вы знаете, чем борьбой и стремлением как-то выжить, как-то кормить себе, лишь бы содержать себе и свою семью. Лишь бы как-то, мне много не надо. Они думают, что они скромничают. Ничего и не надо. Скромные вы такие. Потому что люди, которые достигали больше или какую-либо известную жизнь, это лишь потому, что они не были довольными тем, чтобы заработать себе на жизнь или что-то, или кормить себя. Если бы они были довольны этими, они бы уже остановились давно. Вы не поняли? Но из-за того, что они хотят лишнее время что-то сделать для других, они могут не осознать это. Они могут даже не знать, что они делают. Но, допустим, я занимаюсь бизнесом. Я уже зарабатывал $1000 в месяц. Это мне хватит. Это мне хватает для своей семьи. Но я хочу делать больше. Потому что я буду продавать больше. Больше люди будут покупать. И больше люди будут получать на большие места.
Это уже значит, ты работаешь уже не для себя. Это то, что ты заработал. Это уже ты работаешь для других. Кто получит работу, кто купит то, что ты производишь, кто будет наслаждаться этим, то, что ты производишь. Люди, которые становятся большими в этом мире, напишите себя большими буквами. Это лишь и только люди, которые движимы не просто желанием себя удовлетворить, кормить или содержать. Если это твоя мечта, если в этом твое стремление, ты обречен на поражение в этой жизни, на этой планете Земля. Все. Вышикни себя. Вот почему я постоянно здесь ободряю людей трудиться, найти служение. Вы должны найти свое служение, чем вы будете служить людям и Богу. Любовь – это самый главный заповедь. Либо вы будете трудиться и поставить свою цель в том, чтобы удовлетворить Бога, и угодить Богу, и порадовать Бога, и Божьи цели исполнять. Это две только могут быть цели. Положительные. То есть, тогда ты знаешь, что я работаю и живу ради царства, и ради цели и задачи царства Божьего. Зарабатываю деньги, чтобы финансировать Евангелие. Тружусь, чтобы люди спаслись. Или же тружусь и работаю, чтобы людям помочь. Врач, или ученик, или учитель, или преподаватель, или чтобы людям помочь. Но когда вы что-то делаете ради людей, тут же вас начинают признавать. Тут же вас начинают знать. Тут же вы не сможете избежать этого никогда. Особенно, когда вы делаете для Бога. Вообще, это уже вечная память. Так что напишите. Известность и выдающиеся, известные и выдающиеся личности стали таковыми, потому что они решили трудиться для цели, которые выше, чем своей личной цели. То есть, решили трудиться ради блага Бога, ради пользу Бога, царства Божьего, или же ради блага людей. Даже если у тебя нету ни одной копейки, но если ты начинаешь, как только что ты начинаешь строить свои мечты, свои менталитеты на то, чтобы кому-то помочь, ты автоматически начинаешь быть великим. Мама Тереза, вы знаете, откуда она? Откуда она родом? Кто знает? Из Индии? Болгарии? Кто знает? А? Никто не знает. Хорошо. Мама Тереза, у нее не было денег, когда она начала свое служение. Но ее двигало желание помочь людям, хоть бедным людям. Но ты не можешь поставить перед собой такую цель и быть нищим, и быть неизвестным, и быть никем. Невозможно в этой планете. Духовно, это противоречит духовному закону. Если ты даже кормишь бедным людям, как мама Тереза, и это делаешь ради себя, чтобы ты получил что-то оттуда, ты не станешь никем никогда. Но если твоя мотивация и цель, чтобы прославить и спасать Бога или спасать людей, прославить Бога или спасать людей, помочь людям, все, ты становишься величайшей. Мама Тереза, она, по-моему, если я не ошибаюсь, она родом из бывшей Югославии, территории бывшей Югославии. Коммунистической, социалистической страны. У нее не было денег, у нее были центы нисколько. Но она начала руками своими помогать, обвязать, иметь людей. И ты не можешь жить таким образом. И остаться в цене. Не бывает, я говорю, не бывает. Почему? Потому что это принцип Иисуса. Причина, почему Иисус стал самым великим личностью в истории.
Это только потому, что он сделал самую большую жертву для людей в истории. Даже, возьмите, даже неверующие люди, такие не христиане, буддисты, магометы, кришнаиты. Вы знаете, почему они известны до сих пор? Они работали, хотя они не жили по Богу, они не знали Бога живого, но они жили по его принципам. Они работали ради людей, и все равно они стали великими, потому что Бог не может из-за того, что ты не такой, ты не ходишь в его церковь, или ты не спасен, как он говорит, он не может из-за этого менять его порядок, менять его закон. Да, ты можешь не идти в рай, ты можешь не наследовать благословение, которое мы имеем. Но то, что он говорит, что ты будешь делать, если ты будешь работать ради людей, известность и величие, ты достигнешь это. Поэтому бизнесмены неверующие, многие не достигают уровня. А если кто имеет корыстие за этими успехами, они упадут как бумажные дома. Бумажный дом. Упадут как бумажный дом. Но когда цель правильный, даже если они сами не знают Бога, у них видно какой-то известность. Вот почему иногда некоторые политики становятся известными в мире, и клубе по всему миру и так далее. Потому что если у них... Вот. Многие все политики говорят, что мы ради народа, ради людей. Но те, которые искренне ради людей делают, их всегда видны, они всегда успевают. Может быть, они могут не править, но люди всегда их знают, свои герои. Что я говорю? Служить людям и служить Богу, а ты не можешь служить Богу без людей. Это самый короткий путь, как ты можешь быть успешным. Отдавать свой максимум для Бога. Если ты поешь, не пей, чтобы тебя видели, или чтобы тебя благословили. No. Просто это сделай ради Бога, для людей. И ты увидишь, тебя начинает поднимать Бог. Величие и успех, достичь успех в жизни, строится на основании любви. Возлюби Господа Бога твоего. Вот почему самые большие цели должны быть связаны с этим. Или же возлюби ближнего, как самого себя. Некоторые люди не знают, почему они работают и почему они зарабатывают деньги. Но когда мы приходим в Царство Божие, мы знаем, почему мы зарабатываем деньги. Мы зарабатываем деньги, чтобы финансировать Евангелие, которое спасет душ, тысячи душ. Не чтобы я просто кушал или сидел дома. Зачем? Работаю, чтобы у меня цель, у меня есть конкретика. Когда это есть, тогда пускай весь ад бьется. Бог будет стоять с собой с гора. Или чтобы делать людям добро, ты не можешь быть в проигрыше. Даже если ты упадешь, Бог убедится в том, что ты поднимешься, увидится в этом. Что ты поднялся. Посмотрите, Иисус призвал нас к этому. Евангелие от Иоанна, 13 глава. Евангелие от Иоанна, 13 глава. 34 стих. Заповедь новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас. Так и вы, да любите друг друга. Вот почему мы создали служение в церкви. 40 служений в церкви. 40. И еще, вы знаете, мы заполняли эти анкеты. И я видел массу возможностей, как люди могут еще реализовывать себя в церкви. Люди предлагают себе, чтобы они могут делать разные вещи. Возможности. И почему мы это делаем? Не потому что церковь нуждается только. Нет. Я хочу помочь вам использовать Божьи принципы для себя. Вот принцип любить другого и делать что-то с удовольствием, с радостью для кого-то другого. Это то, что тебя поднимет в жизнь. Если ты сосредоточен на том, чтобы себя поднять, если ты сосредоточен на том, чтобы себя защищать, если ты сосредоточен на том, чтобы свое царство какое-то построить, ты обречен на маленькие успехи. Ты обречен на какие-то локальные, миниатюрные какие-то успехи. И ты будешь вот так. Подниматься сегодня, пускаться завтра. Подниматься сегодня, пускаться сегодня. Прыгать. От успеха поражения, от поражения к успеху. Когда у тебя есть цель определенная,
Ty jest najradniejszy w tej tabela jest. Ty by nie нужно, чтобы кто-то тебя убеждал в этом. Почему мы весим это все служение? Поэтому я прошу вас, если у вас еще нет служения, подойдите, найдите, какой вам по сердцу, и служите с удовольствием, с радостью. Это будет фундамент вашей жизни. На этом фундаменте вы уже сможете строить остальное. И вы знаете, что вы не довольны просто собой. Что как я хочу, вот, я не могу, потому что я занят, вот такой я. Там, где такая жизнь, что ты построил все вокруг себя. Вся жизнь вокруг меня. Люди, которые вот так живут, они живут и умирают неизвестными. Они живут и умирают как массы. Почему целое поколение есть людей? Миллионы людей живут в каждом поколении. Но из каждого поколения мы вспоминаем всего лишь единицы. Значит, такие люди, как Ленин, Сталин, несмотря на то, что они уничтожали людей, но они жили и работали ради людей тоже. Уничтожали, допустим, какие-то людей, но они думали, они работали ради пролетариата какие-то. Но из-за этого у них все равно Иисус не мог лишить им, это его слово. У них была известна своя. Но баланс, у Бога есть баланс, у них есть уже наказание. В аду теперь горят. За то, что они убили других людей и лишили людей душу. То есть Бог есть справедливый все время. Если ты живешь по закону Его, даже не зная, Он, законы Божьи все равно работают. Давайте еще одно место с вами посмотрим, прежде чем мы закончим. Вторая книга Коринфянам. 10 глава, 12 стих. 10 глава, 12 стих. Ну, конечно, если я это прочту, тогда это уже будет второе место. Я сказал последнее место. Давайте мы откроем другое. Кто хочет, может это открыть или читать себе. Мы откроем, наоборот, первая книга Царств. 15 глава. Первая книга Царств. 15 глава. 13 стиха по 19. А то, что я там хотел читать, 2 Коринфянам 10-12, можно записать себе, это то, что мы не живем, сравнивая себя с другими людьми, с чужими успехами. Если мы будем так жить, это значит, что мы ограничиваем свои потенциалы из-за по действиям или успехам чужих людей. Это только люди, которые имеют маленькие, ограниченные мышления, живут только с соревнованиями. Здесь? Но люди с великой призванием, великой душой, они сняли всякого личной заинтересованности. Даже если ты нищий, ты начни служить, начни помогать людям. И я тебе уверяю, на основании Слова Божьего, ты не останешься таким нищим внизу. Люди начнут тебя любить. Люди начнут тебя поднимать. И вознаграждение и Божьи законы начнут работать в твою пользу. Вот почему, что бы ни написали в газете или в телевидении, что бы ни показывали, все равно ничего не поделают. Тысячи будут следовать за мной. Почему? Потому что моя жизнь отдана им. Они никто не будет следовать за них. У них телевидение, у них деньги, но они у народа нет. Но у меня нет денег, у меня нет влияния, но у нас люди есть. Почему? Законы Божьи работают. Вы можете себе думать, они работают, крутят разные, чтобы люди не пошли. Это же одна цель, чтобы люди не пошли. Они думают, что люди не идут, или не идут по информации только. Это мирской способ. Но мы живем по духовным законам. Не по информации только люди идут или не идут куда-то. А духовный закон запущен. Духовный закон запущен. А в чем это называется любовь? Мы отдаем, мы сеем любовь, и мы пожинаем урожай душ. Аминь. Дайте Богу славу.
Вот почему любовь есть самое сильное оружие в жизни. Вот почему любовь сильнее оружие. Сильнее weapon, то есть пистолеты. Первая книга Царств, 15. 13 стиха по 19 стихи. Мы прочтем это и помолимся. Что Господь, я больше не хочу быть средним, или довольным самим собой, довольным средним уровнем, довольным средним мнением, довольным общественным мнением. Я больше не хочу. Я хочу вырваться вперед и состязаться своей будущей, своим призванием, не с общественным мнением, не с то, что я вижу вокруг, но с моим призванием от Царства Божьего. И с моей заповедью от Отца. Любить людей и работать ради них. Любить Его и работать ради Его Царства. Вот где суд. Вот где суд. И вот где ключ к величию в жизни. Вот где ключ к величию в жизни. Вот где ключ к величию в жизни. 13 стиха по 19. Когда пришел Самуил к Саулу, то Саул сказал ему: благословен ты у Господа. Я исполню слово Господа. Он сказал Самуилу. И сказал Самуил: а что это за блеяние овец в ушах моих и мешание валов, которые я слышу? И сказал Саул: привели их от Амалика, так как народ пощадил лучших из овец и валов для жертвоприношения Господу, Богу своему. Проще же мы истребили. И сказал Самуил Саулу: подожди, я скажу тебе, что сказал мне Господь ночью. И сказал ему Саул: говори. И сказал Самуил: не малым ли ты бил в глаза твоих, когда сделался главою колен Израилевых, и Господь помазал тебя царем над Израилем, когда ты себя видел в свои глаза маленьким. И послал тебя Господь в путь, сказав: иди и предай заклятию нечестивых амаликитян, и воюй против них. Как? Воюй против них, доколе не уничтожишь их. Зачем же ты не послушал голоса Господа и бросился на добычу и сделал зло перед очами Господа? Может быть, вы не поняли опять, что в чем дело? А я вам скажу. Вот дело вот в чем. Слушайте. Бог принял решение истребить в целый город или всю нацию амаликитян, потому что они настроены уничтожить Израиль. А Израиль — Божий народ. Бог не может такое допустить. И они уже сделали массу зло до того. И Бог обещал истребить их. И Бог сказал Саулу, что я помазал тебя и даю тебе силу это осуществить. Иди истреби зло их, воюй, пока ты не истребишь все. Пускай не останется ничего, ни малого, ни маленького, ни скота, ни живых. Но вы знаете, что он сделал? Они пошли, воевали против амаликитян и одержали победу. И он видел, к нему привели царя их. И сказали, и этот царь говорит: я сдаюсь. И его связали. И он говорит: зачем тогда еще убить всех его? Мы уже победили. Мы уже одержали победу. Мы уже вся страна уже капитулировалась нам. Капитулировалась нам. Что мы еще истребить? Мы уже одержали победу. Слушайте. Он искал победу. Он был довольный победой на фронте против амаликитян. Но Бог тянет эту цель поставил.
Бог та сел другую, Бог та ставит другую силу, Бог та ставит другой задачи. Победа на фронте, это само собою. Я-то сказал, бей их, пока не истреби все. А для мира сего, победа на фронте обеспечит тебе удовлетворить свои чувства, свои эмоции, свой эгоизм, а кормить свою семью хватает для всех. Для всех мира сего. Хорошо. Но для людей предназначены, они не смотрят на только их чувства самоудовлетворения. Они идут дальше своего чувства самоудовлетворения. И идут пока они не совершат ту задачу, которую сам Бог, их Создатель, поставил перед ними. Вы знаете, какой суд? Самуил тогда сказал Саулу: из-за потому, что ты не послушался глазу Господу Богу твоему, чтобы истребить всех жителей земли, амаликитян, ты пощадил царя, ты пощадил самых красивых девушек. Потому что ты думаешь, зачем? И пощадил самых крупных скота. Потому что ты довольствовался победой. Ты довольствовался тем, что мы же одержали победу. Они наши рабы. Какая разница? Мы привели их в Израиль. Они наши рабы. Но это же не то, что Бог сказал. То, что ты уже сам победил, ты доволен. Хорошо, но иди дальше. Теперь трудись ради царства. Теперь трудись ради слова Господа. Теперь трудись ради безопасности этих людей. Поэтому я сказал, чтобы никто из них не остался. Чтобы мой народ был в безопасности. Вот почему мы трудимся для Господа. Вот почему мы делаем то, что Он говорит. Вот почему мы работаем для царства, для безопасности Божьего дела. Для того, чтобы Божье дело не страдало. Для того, чтобы Божьи силы осуществлялись. Мы не работаем только для себя, чтобы удовлетворить себе, что я хочу. И какое наказание на это? 26 стих. Там написано: из-за того, что ты не послушался. Какое наказание? И отвечал Самуил Саулу: не ворочусь я с собой, ибо ты отверг слово Господа. Каждый раз, когда мы довольствуемся тем, что мы достигли, мы отвергаем слово Господа. Мы отвергаем то призвание, которое Господь наметил нам. Всякий раз, когда мы останавливаемся и довольны средним или нынешним результатом, мы отвергаем слово Господа. Его слово – это наше призвание, наша цель. Так как ты отверг слово Господа, и Господь поэтому отверг тебя, чтобы ты не был царем над Израилем. Человек теряет всего, когда он доволен средним или нынешним состоянием, или доволен собой. Вот почему мы решили покупать эти видеокассеты. Мы не можем быть видеоаппаратуры. Мы не можем быть довольны тем, что мы есть, что мы имеем. Но c'est мы свое время. Мы слушаем сигнал от Бога. Вот почему мы недовольны были Королова, переехали сюда. Но мы недовольны, вы видели воскресенье, что творилось здесь. Мы недовольны, Бог даст нам еще больше места. Мы недовольны то, что мы имеем задачи от Бога, и мы должны исполнить. Мы не хотим, чтобы Бог изверг нас. Поэтому мы не отвергаем Его слово. И обратился Саул, чтобы уйти. Но обратился Самуил, чтобы уйти. Но Саул ухватился за край одежды его и разодрал ее. Тогда сказал Самуил: ныне отторг Господь царство израильское от тебя и отдал его ближнему твоему, который лучше тебя, Давид. Давид был готов все делать, что Бог ему сказал. Давайте просто станем и скажем: Господь, помоги мне. Я больше не буду довольным средними результатами сегодняшнего дня. Я больше не буду жить довольствуя собою. Бабаха лабахия, лабахия, лабахия. И бака боко бака бая лабаникерея. Я хочу достигать максимум.
Максимум своего потенциала, максимум своего призвания. Именем Иисуса. Я бунтую против нормы. Я бунтую против довольства, самодовольствия. Я бунтую против средних результатов. Во имя Иисуса. Сегодняшнего дня я поставляю себя достигать высших результатов, максимум эффективности, максимум осуществления. Поговори с Богом серьезно. Поговорите серьезно с Богом сегодня. Поговорите серьезно с Богом. И отдадите себя в Его руки, что Господь возьми меня. Используй полностью. Употреби до максимума. Я хочу не жить для себя больше. Я больше не хочу жить для себя, для общественного мнения, для моего мнения. Я хочу начинать жить для твоей цели. Я хочу начинать исчерпать все мои потенциалы ради тебя, для твоего царства. Мы молимся, продолжайте молиться. Мабаболите сендерия. Поговорите с Богом, отдадите это призвание. Я ему скажу, вот мое призвание. Я буду трудиться до конца, пока ты меня не поставишь головою, а не хвостом. Я буду трудиться до конца, пока я не осуществлю эти все цели. Молитесь ему. Ой! О, Господь! Максимум эффективности, максимум продовольственности, максимум использования таланта. Во имя Иисуса. Аминь. Дайте славу Богу.